Что случилось? Министр! Министр! Почему мой сын такой грустный? Что-нибудь случилось ужасное? Случилось, случилось! Случилось невероятное ваше вещество! При меня пугайте! Да прекратите выразиться, обгорелая! Что случилось? Одну минуточку, Ваше Величество, я волнуюсь очень, очень волнуюсь. А когда я волнуюсь, я веду. Сейчас, сейчас, четыре, три, два, один. И что дальше? А то, что в нашем лесу появилась странная девочка. Странная? Почему? А За за птичкой. Когда мы ее достигли, и за очком, мы увидели странную девочку, которая пела странную песню. Странную? Почему? А потому, что когда принц услышал, как поет девочка, он отпустил птичку на волю. На волю! Dann, weiter. И печень, этой девчонки, люди добреют. Так, так. Да. даже я чуть не подарила этой скверной девчонке свой портфель. А вы знаете, Ваше Величество, что свои портфелем я не ростусь никогда. Кстати, любезный министр, я давно хочу вас спросить. А что у вас в портфеле? А! -а, -а! Как? Навсегда. А так, что кроме слова а, принц не может сказать ни единого слова. Вы хотите сказать, что мой сын потерял домечи? Так, так, да. принц, ведь это неправда, принц. Скажи хоть что-нибудь. А кроме А. а! Ой, Я э, э, всю жизнь учил принца жестокости. И вдруг странная девчонка со своими песенками и танцами. Мой сын расстроился, растерялся и потерял весь. Мальчик мой. Верная девчонка. Бум. <свист> Придворные кикиморы. Придворные кикиморы. Придворные кикиморы. Собия. Хозяб. Вот я. Вот я. я Ванька. Вот, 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 так вот, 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 Могу читать, могу считать Могу слагать и вычитать Могу слагать и вычитать не, не так легко ученой стать Могу читать, могу Ясно, ясно. А качество подпадая оказалась? О, это очень интересная история. Мой хозяин учил детишек в школе и брал меня с собой. Но однажды в школу пришел король. Сел за Посидел, посидел, послушал, послушал, поднял руку и заявил. Дети, вам как будущим воинам вовсе не обязательно учиться в школе. Уроки отменяются. Ступайте в лес, ловите бабочек и отрывайте крылышки. О, как жестоко! Да, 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 но вам неизвестно, и это пока для всех. Я обожаю милан. Вас-то, конечно, удивляет? Нет, не столько. Спасибо. Мадам, возможно, вы поможет. Может нам перехитрить самого короля, министра и кого угодно. Ну вот только, мадам, ну, мне так хотелось бы быть как и Это возможно. Конечно, сейчас. Эй, эй! What? Ah.